السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Не на тебе ответственность за наставление их, но Аллах наставляет кого угодно Ему. И что бы вы ни расходовали из добра, то расходуйте для самих себя. И расходуете вы, лишь желая лика Аллаха, угодить Аллаху. И что бы вы ни расходовали из блага, будет воздано вам сполна, и не будете вы обижены. Сура Аль-Бакара, 273 аят. Хазур говорит, как становится ясным из этого аята, наставление человека на прямой путь является делом Бога. И следование этому наставлению также является делом Всевышнего Аллаха. Мы можем показать кому-то прямой путь, но мы не можем заставить кого-то следовать по этому пути. Это тоже является делом Всевышнего Аллаха. Обязательно достигнет своей цели тот, кто будет стремиться к этому и молиться за это. Для этого необходимо после получения наставления поступать согласно наставлению Всевышнего Аллаха. Также мы должны молиться за то, чтобы Всевышний Аллах одарил нас возможностью постоянно пребывать на этом пути. Мы также должны молиться за то, чтобы, несмотря на наши слабости, Всевышний Аллах даровал нам благой исход.
Еще в этом аяте Всевышний Аллах изрекает о том, что мы расходуем из добра то, что расходуем для самих себя. Всевышний Аллах всегда возвращает обратно свой удел тому, кто расходует на его пути. И даже напротив, Он возвращает намного больше тому, кто расходует на его пути. Это подобно земледельцу, который сажает зерна на своем поле, и, видя это, невежда может сказать, что он напрасно посадил зерна на своем поле, но разумный человек знает, что из одного зерна он получит много зерен. Да, может случиться и так, что иногда он не получает урожая, если небесная стихия уничтожит его поле. Одним словом, любая вещь, которую вы будете расходовать на пути Всевышнего Аллаха, будет возвращена вам в 1000 раз больше, и мусульмане Ахмади имеют такой опыт. Они часто пишут о том, как они расходовали на пути Аллаха, и как Аллах возвращал им намного больше того, что они жертвовали. Существуют такие, кто имеет слабую веру и хочет проверить, насколько это является правдой. Однако среди людей есть и такие, которые расходуют, желая лишь лика Всевышнего Аллаха. И расходуют свои средства ради нужд религии. Всевышний Аллах дает следующую характеристику верующему. Верующим является тот, кто расходует свои средства, желая лишь лика Всевышнего Аллаха. Те, кто расходует ради Всевышнего Аллаха, уже знают, как Всевышний Аллах возвращает их пожертвования обратно, и это увеличивает их веру. Всевышний Аллах изрекает о том, что Он сполна возвращает то, что было пожертвовано на Его пути. Всевышний Аллах обещает возвратить любую вещь, которая будет потрачена ради Него и Его религии. Однако мы должны жертвовать из чистого имущества. Одним словом, те, кто проживает в развитых странах, должны обратить свое внимание на чистое имущество. Они не должны обманывать государственные органы. Они должны платить обязательный налог и не должны скрывать свой доход. Те, кто получает государственные пособия нелегальным путем, поступают неправильно, поскольку этим они нарушают права других людей,
поскольку эти средства государство могло потратить на развитие своей страны. Тем не менее, люди, получающие пособия нелегальным путем, ставят препятствия на пути развития этой страны. Самый большой их грех состоит в том, что они лгут, а это грех. Таким образом, их чистый доход также становится грязным, поэтому Всевышний Аллах изрекает: «И что бы вы ни расходовали из блага, будет воздано вам сполна, и не будете вы обижены». Человек всегда обижает себя, ослушиваясь Всевышнего Аллаха. В мире существует тысячи мусульман Ахмади, которые получают милость Всевышнего Аллаха. Такие примеры мы видели во времена Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. И это продолжается до сих пор. В сегодняшней проповеди я объявлю о Новом годе фонда Тахрика Джадид и приведу некоторые примеры тех людей, которые получили благословение Всевышнего Аллаха, сделав пожертвования на его пути. Наш миссия из Сьерра-Леона пишет: «Мы познакомили одного из новообращенных мусульман Ахмади по имени Камар Сахиб о благословении пожертвования в фонд Тахрика Джадид. Этот новообращенный человек был из Лансора. Он пожертвовал свои средства в фонд Тахрика Джадид вместе с другими фондами. Средства, которые были пожертвованы им в фонд Тахрика Джадид, в действительности были оставлены им для покупки риса на следующий месяц. Однако он пожертвовал все эти средства в фонд Тахрика Джадид. Спустя несколько дней он пришел и сказал: после того, как я пожертвовал свои средства в фонд Тахрика Джадид, на следующий день моя компания повысила меня в должности, и я стал получать зарплату в 2 раза больше, чем прежде. Кроме того, после этого я увидел множество других благословений. Это Всевышний Аллах показал мне свои благословения. В будущем, помимо обязательного пожертвования, я буду всегда жертвовать в фонд Тахрика Джадид». Наш миссионер из Сьерра-Леона, из региона Порт-Лока, пишет: один из мусульман Ахмади по имени Мухаммад Сахиб из деревни Санда-Мобитуро обещал пожертвовать средства в фонд Тахрика Джадид, но не смог выполнить свое обещание. С окончанием года этого фонда он сказал, что у него остался только 1 или 1,5 килограмма риса. Он продал этот рис и выполнил свое обещание.
На следующий день один из его родственников, живущий далеко от него, послал ему в подарок целый мешок риса. В этом мешке было примерно 100 килограмм риса. Он также выслал ему некоторую сумму денег. Таким образом, Всевышний Аллах укрепил его веру. Посмотрите, ведь эти люди, несмотря на свою бедность, жертвуют на пути Всевышнего Аллаха и обретают Его благословение. Миссионер из Гвинеи-Бисау пишет: «Мы рассказали Диану Сахибу из общины Кабода в фонде Тахрика Джадид. Услышав об этом, он сунул свою руку в карман и сказал: «У меня есть при себе 1000 сейфа, я хотел купить продукты на рынке для своих детей». Тем не менее, он пожертвовал все эти деньги в фонд Тахрика Джадид. Затем он отправился домой и, взяв сеть для ловли рыб, пошел на реку ловить рыбу. Он бросил сеть и через час поймал 73 килограмма рыбы. Другие люди, которые сидели целую ночь и ничего не смогли поймать, сказали: «Ты счастливый человек, поскольку ты поймал столько рыбы за час, в то время как мы не смогли поймать столько рыбы за целую ночь». Я сказал им, что все это является благословением пожертвования в фонд Тахрика Джадид. После этого он вновь пришел в миссионерский дом и еще раз сделал дополнительное пожертвование в фонд Тахрика Джадид. У этих бедных людей очень щедрое сердце, они не поступают скупо, они жертвуют на пути Всевышнего Аллаха, и Он одаривает их еще больше. Глава общины Конго пишет: «Наш местный миссионер призывал членов общины региона Бандо-Нандоки сделать пожертвование в фонд Тахрика Джадид. Он сделал этот призыв по причине того, что я уже сделал повеление увеличить количество людей, жертвующих в этот фонд. Этот миссионер сообщил им о моем повелении. Жители этой деревни были бедными, и поэтому у них не было той суммы, которую они должны были пожертвовать в этот фонд. Однако они пообещали обязательно сделать пожертвование в этот фонд. Они шли в лес, нарубили дров и из этих дров сделали уголь. Затем они отвезли этот уголь в город, переплыв реку. В Конго есть много рек, и поэтому им пришлось переплывать реку. Это был очень трудный процесс. Они продали этот уголь за 96 тысяч франков. Таким образом, они пожертвовали все эти деньги в фонд Тахрика Джадид. Вот таких удивительных людей Всевышний Аллах подарил общине Хазрата Обетованного Мессии мир. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Мои последователи делают такие пожертвования, видя которые я удивляюсь». Когда Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, создал фонд Тахрика Джадид, он сказал: «Люди так сильно отозвались на мой призыв, что если у кого-то были куриные яйца, он приносил их. Если даже у женщин были денежная мелочь, они носили и ее. И теперь тоже мы видим такие примеры». Миссионер из Гвинеи-Бисау пишет: «В нашей стране, в дальнем районе Кабукре, проживает одна женщина-мусульманка Ахмади. Она была бедной женщиной, и у нее не было никакого дохода. Недавно я посетил ее и призвал сделать пожертвование в фонд Тахрика Джадид. Она сказала: «У меня ничего нет, кроме цыпленка».
Я буду ухаживать за ним, и когда он подрастет, я продам его и пожертвую вырученные за него деньги в фонд Тахрика Джадид. Спустя некоторое время Кура охватила эпидемия, и эта курица заболела. Ее родственники предложили зарезать ее, поскольку она все равно не должна была выжить. Однако она ответила им: «Я не буду резать ее, потому что я пообещала Богу пожертвовать вырученные за нее деньги в фонд Тахрика Джадид». Я молилась Богу со словами: «О Бог, у меня ничего нет, кроме этой курицы, поэтому спаси ее». На следующий день она увидела эту курицу совершенно здоровой. Спустя 20 дней она понесла эту курицу миссионеру и сказала: «Это мое пожертвование в фонд Тахрика Джадид». Обычно люди говорят, что мы не видим знамения, однако если имеется правильное намерение, то и это маленькое знамение способно увеличить веру у людей. Миссионер с Танзании из региона Мара пишет: «У нас есть очень искренний молодой человек по имени Рашид Хусейн. Он является владельцем небольшого продуктового магазина. Он выполнил все свои обещания по взносам в фонд Тахрика Джадид. В конце года миссионер сказал ему, что он может сделать дополнительный взнос в фонд Тахрика Джадид, согласно своему желанию. Однако в эти дни он находился не в лучшем финансовом состоянии. В его магазине оставался только несезонный товар, поэтому он не ждал покупателей. Он сказал: «Когда ко мне шел миссионер, у меня было всего 3000 шиллингов, и я отдал все эти деньги миссионеру». Миссионер сказал: «В этот же вечер он пришел ко мне и сказал: я отдал вам все свои деньги, и после этого ко мне пришел покупатель, который выкупил весь мой несезонный товар. Все это получилось по причине моего пожертвования в фонд Тахрика Джадид. Я продал товар больше, чем на 30 000 шиллингов. Я думаю, что все получилось благодаря благословению моих пожертвований в фонд Тахрика Джадид». Еще один мусульманин Ахмади по имени Аджана Сахиб из Центральной Африки, из города Банки. Он новообращенный мусульманин Ахмади. Он принял Ахмадият 8 месяцев назад. Он сказал: «Ахмадият сильно изменил меня. Я регулярно слушал и смотрел пятничную проповедь на МТА. Однажды Хазур в своей проповеди призвал к пожертвованию на пути Всевышнего Аллаха. Он сказал, что тот, кто жертвует на пути Всевышнего Аллаха, никогда не обеднеет, поскольку Всевышний Аллах благословляет его имущество. Когда я услышал об этом, я решил проверить себя. На тот момент в моем кармане было 500 франков, и я отдал все эти деньги в фонд Тахрика Джадид. У меня не осталось денег даже на ужин. Я стал ожидать, каким образом Всевышний Аллах проявит свое могущество и благословение в отношении меня. Он имел слабую веру, но его намерения были благими. Далее он продолжил: «Таким образом, я в течение 3-4 часов оставался пребывать в миссионерском доме. Через некоторое время мне позвонил родственник. Он сказал: у меня есть бриллианты, я хочу продать их в твоем городе. Сможешь ли ты оказать мне помощь в этом деле?»
Я дал свое согласие, и он приехал. Я отвез его к одному коммерсанту, и он купил у него все его бриллианты. После их продажи мой родственник дал мне 27 тысяч франков, и покупатель дал мне 10 тысяч франков. Я пожертвовал 500 франков, но спустя несколько часов Всевышний Аллах подарил мне 37 тысяч франков. После этого моя вера сильно возросла. Одна женщина из Великобритании пишет: «Мне позвонил глава нашей общины и сказал, что нам нужно сделать дополнительные пожертвования для того, чтобы выполнить обещания членов городской общины. Я подумала, что я не смогу сделать дополнительное пожертвование, поскольку деньги, которые были у меня, я должна была заплатить за другие свои нужды. Однако я передумала и пожертвовала деньги в фонд Тахрик Джадид. На следующий день, когда я проверяла свой счет в банке, я была сильно удивлена тем, что на моем счету были деньги, которых было в 4 раза больше, чем я пожертвовала в фонд общины. Эти деньги мне выплатила компания, в которой я работала. Я не ожидала того, что компания выплатит мне эти деньги. Всевышний Аллах проявляет свое благословение не только в Африке, Он также проявляет их в Европе, если видит благие намерения человека. Глава общины Буркина-Фасо пишет: в районе Кола проживает один мусульманин Ахмади по имени Саваду. Он каждый месяц жертвовал 100 франков в фонд Тахрик Джадид. Однажды кто-то подарил ему 3 коз, и он подарил общине 1 козу, остальных 2 коз оставил у себя. Всевышний Аллах благословил его за это так, что теперь он имеет большое стадо коз. Теперь он каждый месяц жертвует общине вместо 100 франков 1000 франков. Миссионер из Бенина, регион Лакоса, пишет: в нашем районе бывают частые наводнения, и после этого закрываются все транспортные пути. В это время возникает такая ситуация, что в некоторых районах невозможно даже позвонить. Регион Лакоса тоже один из таких районов, из которого невозможно позвонить. Местный миссионер предложил нам прийти в полицейский участок, поскольку у них имеется катер. Мы пришли туда и обо всем рассказали им. Они сказали: мы дадим вам катер, но с условием, что вы сами купите горючее. Мы добрались до президента этой общины. Увидев нас, он заплакал. Мы думали, что он плачет по причине уничтожения его поля. Его дом также разрушен. Мы успокоили его и сказали: пусть Всевышний Аллах одарит тебя хорошим урожаем взамен этого ущерба. Он ответил: я плачу не из-за этого. До этого наводнения я собрал деньги в качестве пожертвования в фонд Тахрик Джадид. Я ждал приезда миссионера, однако наступило наводнение, и все пути оказались закрытыми. Я молился Богу со словами: «О Аллах, у меня нет возможности добраться до центра. Создай для этого какое-то средство. Теперь я вижу, что вы приехали для того, чтобы узнать о моем состоянии. Увидев вас, я понял, что Бог очень скоро принял мою мольбу, и теперь я могу сделать свое пожертвование».
Я не беспокоюсь о своем ущербе. Я беспокоился за то, чтобы выполнить вовремя свое обещание в пути Всевышнего Аллаха. Инспектор фонда Тахрика Джадид из Карнатака, Индия, пишет: один мусульманин Ахмади из Гальборга работает в одной компании за 20 тысяч рупий в месяц. Ему передали слова Хазрата Обетованного Рифатора о том, что если человек пожертвует половину своей зарплаты на пути Всевышнего Аллаха, то это будет считаться пожертвованием самого высокого уровня. Он пообещал пожертвовать 10 тысяч рупий, несмотря на свое нехорошее финансовое состояние. Его родственники предупредили его в том, что это слишком крупное обещание, и ему будет трудно сделать такое пожертвование. Он ответил: в одном месте Хазрат Обетованный Реформатор пишет: пока человек не проявит абсолютного стремления, ангелы Аллаха не одарят его силой. Поэтому я обязательно выполню свое обещание. Спустя некоторое время его пригласила на работу другая компания. Теперь, работая в этой компании, он получает 127 тысяч рупий в месяц. Он говорит, что все это произошло благодаря пожертвованиям на пути Всевышнего Аллаха. Инспектор фонда Тахрика Джадид из Кералы, Индия, пишет: у нас есть один искренний мусульманин Ахмади Керулая. Он всегда принимает активное участие в деятельности фонда Тахрика Джадид. Он столяр по профессии, он делает многие вещи из дерева. Представитель общины по финансовым вопросам видел его дело. Он сказал: сейчас мои дела по бизнесу очень плохи, поэтому вознесите за меня мольбу. Он обещал пожертвовать 1,5 миллиона рупий за год, однако смог выплатить только 20 тысяч рупий. Он очень сильно беспокоился по причине того, что в этом году он не сможет выполнить свои обещания. Хазур говорит: об этом он писал письма и мне. Он просил меня помолиться за него, чтобы Всевышний Аллах одарил его возможностью выполнить свое обещание. Он говорит: спустя некоторое время на мой счет поступила очень крупная сумма денег. Я выполнил свое обещание, и у меня еще остались деньги для введения своего бизнеса. Миссионер из Бенина, регион, пишет: когда мы призвали одного мусульманина Ахмади из Катанпути сделать финансовое пожертвование, он без колебаний отдал нам 3000 франков сифа. Миссионер, увидев это, очень удивился, поскольку этот человек не давал больше 500 франков в качестве пожертвования. Он спросил его: в чем причина того, что ты отдал нам сразу 3000 франков? Он ответил: раньше я проявлял лень в деле пожертвования, и по этой причине у меня было множество жизненных проблем. Я никогда не получал хорошего урожая. В последний раз, когда я сделал пожертвование, я увидел большое благословение. Я заметил, что Всевышний Аллах оказывает вам помощь тайным путем, исполняет наши нужды. Всевышний Аллах благословил мой урожай, и поэтому я в 6 раз увеличил свои пожертвования.
Президент общины Канады, город Ван, пишет: в октябре месяце мы работали над тем, чтобы выполнить свои обещания в связи с деятельностью фонда Тахрик-и-Джадид. Мы призывали к этому и своих детей. Они тоже пожертвовали из своих карманных денег больше того, чем что они обещали. Одна девушка, только что окончившая инженерный университет, имела некоторую сумму денег. Она пожертвовала все эти деньги в фонд Тахрик-и-Джадид. За это время она давала интервью в различных компаниях, но ни одна компания не брала ее на работу. После пожертвования она вместе с другими кандидатами проходила собеседование в одной из компаний. Она сказала: «Мое собеседование было очень хорошим, как будто кто-то тайно помогал мне. Мне пообещали, что в конце года станет известно, возьмут меня или нет. Спустя 2 дня мне позвонили и сообщили о том, что меня выбрали, и что я могу начать работать в феврале 2020 года». Спустя 3 дня мне позвонили и сказали, что я могу начать работать в ноябре 2019 года. По этой причине моя вера сильно возросла, и я увидела благословение Всевышнего Аллаха. Миссионер из Москвы пишет: у нас есть один мусульманин Ахмади из Узбекистана по имени Заир. Он из Бухары, Узбекистан. Он уже давно работает в Москве. Он работает здесь некоторое время, накапливает деньги и уезжает в Узбекистан. Его жена приняла Ахмадият не сразу. Вначале она читала книги, молилась и затем приняла Ахмадият. Недавно мы призвали их сделать пожертвования в фонд Тахрик-и-Джадид и Вакф-и-Джадид. Заид Сагиб сейчас работает таксистом в Узбекистане. Его жена работает швеей. Они установили для себя правило делить на 3 части свой доход. 1 часть для своих детей, 2 часть для нужд дома и 3 часть пожертвовать на пути Всевышнего Аллаха. Таким образом, они ведут спокойный образ жизни. Заид Саиб сказал: с момента участия в деле пожертвования мы видели особую милость Всевышнего Аллаха. Мы видели в своих доходах такие особенные благословения, которых мы не наблюдали до этого. Теперь Всевышний Аллах показывает свою милость в каждой стране в связи с пожертвованиями. Также старший миссионер из России пишет: у нас есть один мусульманин Ахмади по имени Руслан из Кыргызстана. Он работает поваром. Недавно он взял ипотеку для строительства дома. Он стремится выплатить этот долг, и ради этого ему приходится работать в 2 раза больше других людей. Однажды он позвонил мне и сказал: «Хочу отправить вам в 2 раза больше денег». Затем, когда я спросил его, он сказал, что на его прежней работе ему должны были выплатить большую сумму денег, и теперь, по милости Всевышнего Аллаха, они уже выплатили эти деньги. Ради этого он писал письма и мне, он просил меня помолиться за него. Далее он говорит: после того, как я получил эти деньги, у меня возникло сильное желание пожертвовать их ради Всевышнего Аллаха. После этого он выслал миссионеру большую сумму денег.
Одна женщина из Германии пишет: «Я забеременела и дала обещание Богу ежемесячно жертвовать 100 евро в фонд Тахрик Джадид. Таким образом, я продолжала делать это все оставшиеся 6 месяцев, и у меня не возникло никаких сложностей. По милости Всевышнего Аллаха, Бог подарил мне здорового ребенка, и я продолжаю выполнять свои обещания и после рождения ребенка». Сегодня Европа погружена в материализм, она отдаляется от Бога. Однако Всевышний Аллах проявляет свою сущность мусульманам Ахмади, и таким образом проявляется истина Ахмадията. Миссионер из Латвии пишет: «У нас есть один мусульманин Ахмади по имени Вахдуд Сахиб из Бухары, Узбекистан. Он принял Ахмадият несколько лет назад. По милости Всевышнего Аллаха, его искренность увеличивается день за днем. Он стал хорошо относиться к своей жене и по этой причине принял Ахмадият. Недавно он позвонил мне и рассказал о том, как он делает пожертвования. Он сказал, что сейчас он 6 месяцев работает в Узбекистане и 6 месяцев в России. В этом году он купил квартиру в Бухаре. Ради этого ему пришлось продать свою машину. Он сказал: «Когда я работал в России, я думал, что нужно заключить сделку с Богом. Я стал жертвовать с тем намерением, чтобы Всевышний Аллах дал мне возможность купить машину. После этого Всевышний Аллах благословил мою работу. Таким образом, я накопил денег для машины, помимо денег на домашние расходы. Я приехал в Бухару и купил машину. Эта машина была лучше прежней. Все это произошло по причине благословения жертвований. Иначе собрать такие деньги для меня было невозможным. Я принял Ахмадият недавно, и это увеличило мою веру». Миссионер из Гвинеи-Бисау пишет: «У нас есть один урожденный мусульманин Ахмади. Его постоянно просили принести пожертвования в фонд Тахрик Джадид, но он отказывался. Он имел свой бизнес, он делал блоки из цемента. Однажды он сделал блок из 40 мешков цемента. Ночью полил сильный дождь, который испортил все эти блоки. Он был сильно обеспокоен этим и уснул. Во сне он увидел своего отца, который спросил его, выполнил ли он свое обещание относительно финансовых пожертвований. Он сказал: «Проснувшись утром, я отправился в миссионерский дом и пожертвовал 2000 франков в фонд Тахрик Джадид. На следующий день после пожертвования я заключил большой контракт на сумму 800 000 франков. Благодаря этому я выплатил все свои долги, стал муси и этим увеличил свою веру». Я знаю одного мусульманина Ахмади по имени Али Мухаммад. Он из Маут-Айленда. Он не имеет постоянной работы. Он пишет: «С того момента, как я стал приносить пожертвования в фонд Тахрик Джадид, я никогда не затруднялся найти работу. Как только заканчивается первая работа, я нахожу вторую. Я постоянно нахожу работу». Он из новой общины, и эта община увеличивается день за днем в своей искренности. Глава общины Индонезии пишет: «У нас есть один мусульманин Ахмади из общины Бекфан. Его зовут Ория Нау.
В своем районе он является пока единственным мусульманином Ахмади. Его супруга уже умерла. Он самым удивительным образом совершает пожертвования. Он является земледельцем и бедным человеком. Все его дочери вышли замуж. Он часто отдает свое время проповедованию вместе с миссионером. Он имеет только 1 гектар земли. Земледелец делает взносы только в определенные времена, однако этот человек совершает регулярные пожертвования ежемесячно. Однажды миссионер спросил его, как он может делать ежемесячные пожертвования, если земледельцы получают доход только в течение 6 месяцев. Он ответил: «Я избрал один метод, благодаря которому я могу это делать. На одном участке в своей земли я посадил бананы. Я сажал бананы в каждый сезон года, и таким образом я получаю плоды в каждый сезон года. Я продаю их, вручаю за них деньги и делаю пожертвования». Глава общины Инезии пишет: «У нас есть один мусульманин Ахмади из общины Пассер Пангария. Он только недавно принес свой обет верности. Однако его жена не сделала этого. Она выступила против него. Однако он остался тверд в своей вере. Миссионер посетил его дом, чтобы уговорить его принять участие в пожертвованиях в фонд Тахрик Джадид. Он дал обещание внести 500 000 рупий в этот фонд. Индонезийская рупия очень слаба. Тем не менее, эта сумма была для него неподъемной, поскольку он работал учителем, а у учителей маленькая зарплата. Наш миссионер сказал ему, что это очень крупная сумма для него, и в силах ли пожертвовать он такую сумму. Однако он твердо сказал, что это его окончательное обещание. Таким образом, в месяц Рамадан, когда ему напомнили об его обещании, он полностью исполнил его. Однажды один из его родственников подарил ему конверт. Он взял этот конверт и, не распечатав его, пошел к президенту общины. Он сказал: «Я жертвую фонд Тахрик Джадид, все деньги, которые я имею». Когда распечатали конверт, в нем было ровно 500 000 рупий. Таким образом, он смог полностью выполнить свое обещание. Следующее событие повествует о том, как наши дети жертвуют, понимая важность пожертвования. Такая тенденция наблюдается только в общине Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Миссионер из Ганы пишет: «Недавно я произнес проповедь о важности пожертвований. В своей проповеди я напомнил о том, что и дети должны привыкать к пожертвованию. Они должны совершать пожертвования своими собственными руками. На следующую пятницу ко мне пришел один мальчик в возрасте 9 лет. Он протянул мне некоторую сумму денег и сказал, что он жертвует эти деньги в фонд Тахрик Джадид. Миссионер спросил его, где он взял эти деньги. Он сказал: «Вначале я спросил эту сумму денег у родителей, однако ее у них не оказалось. Затем я подрабатывал в одном из магазинов. Я принес вам те деньги, которые я получил за свою работу. Теперь я жертвую их в фонд Тахрик Джадид». Миссионер из Сьерра-Леона пишет: «Мы посетили общину Сираба и призвали членов этой общины к пожертвованию в фонд Тахрик Джадид. Один мальчик, которому было всего 10 лет, принес связку дров и сказал: «Купите эти дрова у меня и вырученные за это деньги внесите в фонд Тахрик Джадид». Миссионеры купили у него эти дрова и вырученные за это деньги внесли в фонд Тахрик Джадид. Затем они возвратили ему эти дрова и сказали ему, что он уже сделал пожертвование в фонд Тахрик Джадид. Пусть Всевышний Аллах увеличит веру и имущество этих людей.
У детей, живущих в Европе, отсутствует такое чувство, чтобы жертвовать то, что было заработано за целый день. Здесь очень хорошее финансовое положение, и здесь тоже встречаются такие примеры, когда дети жертвуют свои карманные деньги, за которые им нужно было что-то купить. Одним словом, как бы там ни было, примеры преданности можно увидеть везде. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые статистические данные. По милости Всевышнего Аллаха, члены нашей общины вносят такие пожертвования, что их невозможно сделать без милости и поддержки Всевышнего Аллаха. Человеческое сердце пребывает в длани Всевышнего Аллаха. Только Он может внушить сердцу то, что человек должен жертвовать на пути Всевышнего Аллаха. Для разумного человека достаточен довод истинности Хазрата Обетованного мир ему. По милости Всевышнего Аллаха, 31 октября подошел к концу 85-й год деятельности фонда Тахрик Джадид. Уже начался 86-й год. В этом году люди пожертвовали 13,6 миллионов фунтов стерлингов. Это на 802 тысячи фунтов превышает сумму пожертвований в прошлого года. В этом году в Пакистане не ослабела денежная валюта. Политическое и экономическое состояние в Пакистане очень ухудшилось. Пусть Всевышний Аллах окажет им свою милость. Молитесь за Пакистан. В этом году община Пакистана не смогла удержаться на первом месте в деле финансового пожертвования. В этом году на первое место вышла Германия, на втором месте Пакистан. Затем Великобритания. Раньше я рассказывал о Пакистане в отдельности. Однако теперь, кроме Пакистана, я по порядку перечислю те страны, которые заняли ведущие места в деле пожертвования. На первом месте Германия, на втором Великобритания, затем США, Канада, Индия. Одна из общин Ближнего Востока, Индонезия, Гана. Затем еще одна община из Ближнего Востока. Сейчас во всем мире ухудшилось финансовое положение. В итоге общих пожертвований первое место заняла одна из общин Ближнего Востока, второе место Индия, затем Канада, Германия, Великобритания, Гана, Пакистан, Индонезия, США, Австралия. В деле индивидуального пожертвования первое место заняла Швейцария, затем США, Сингапур, Великобритания, Швеция и так далее. В деле пожертвования в африканских странах первое место заняла Гана, второе – Нигерия, затем Буркина-Фасо, Танзания, Амбия, Бенин. Я обращал внимание членов общины на то, чтобы в этом году должно увеличиться количество участников пожертвований в этот фонд. Для этого были поставлены разные цели у различных общин. По милости Всевышнего Аллаха,
В этом году количество участников достигло 1 миллиона 827 тысяч человек. Среди количества участников в африканских странах на первое место вышла Нигерия. Затем Сьерра-Леона, Камерун, Сенегал, Гвинея, Бисау, Африкос, Танзания, Гинея-Конакри. Среди крупных общин на первое место вышла община Бангладеш, затем Канады, Малайзии, Индии, Индонезии, Германии, Великобритании, США и Австралии. Число участников, которые впервые приняли участие в деле пожертвований в фонд Тахрик Джадид, согласно отчету Центра, достигло 5927 человек. По милости Всевышнего Аллаха, 36 человек из них живы. За оставшихся пожертвования внесли их родственники, и таким образом они выполнили их обещания. Община Германия заняла первое место, поэтому я перечислю по порядку их первые 10 общин. Родермарк, Нойс, Пенненберг, Махдиабад, Дада, Ансабарк, Кель, Флоренсенхайм, Вайнгартен, Полен. Из местных общин на первое место вышел Гамбург, затем идет Франкфурт, Грасгроуд, Марфилтен, Дексенбах, Язабда, Повар-Ричестон, Дамсет-Овер, Майнхайм, Азельшайн. Следующие общины по порядку заняли первые места в Пакистане: Лахор, Абва, Карачи. Следующие общины в Пакистане заняли первые места по округам: Исламабад, Сиалкот, Файсалабад, Гурджаваля, Умаркот, Хайдарабад, Пурхаст, Касур, Табати-Сингх, Мирпур-Азад, Кашмир. В соответствии с уже выплаченными взносами на первое место вышли следующие общины: Депенс Лахор, Тауншип Лахор, Кент Равалпинди, город Равалпинди, Мултан, Азизабад Карачи, Дели Гейт Лахор, Кувейта, Пешавар, Бахавал Нагар. В Пакистане 5 маленьких общин заняли первые места: Вахенд, Сабандасси, Хохер-Горби, Чакно-Пиньяр и Чавинда. Первые 5 общин Великобритании по регионам: регион мечети Байтуль-Футух, регион мечети Байтуль-Фазл, затем регион Медлайнс, регион Байтуль-Ихсан и регион Исламабад. Первые 10 крупных общин Великобритании: мечеть Фазл, Бостер-Парк, Исламабад, Алтер-Шатпатни, Нью-Молтон, Джеллингем, Бирмингем, Вест-Глазгоу, Скантау. Среди малых общин первые места заняли следующие общины: Саванзари, Спенвали, Кетлинавиль и Натхэмптон. Первые 10 общин США: Сильвер-Спринт, Лос-Анджелес, Силикон-Вэлли, Сиэтл, Центральная Вирджиния, Детройт, Чикаго, Ашкош-Хьюстон, Джорджия и Южная Каролина. 10 местных общин в Канаде заняли следующие общины: Ван, Калгари, Пис-Виллидж, Ванкувер, Миссисага, Соскин. Среди мелких общин первые места заняли следующие общины: Эдминтон, Восточный Дархам, Брэкфорд, Хамильтон, Восточный Ато. Первые 10 общин в Индии: Керала, Кадиан, Питварьям, Хайдарабад, Кьюмитор, Бангарди, Банглор, Каликат, Калькутта, Ядгир. Первые 10 провинций в Индии: Керала, Карнатак, Тамиль-Наду, Талимгана, Джамму-Кашмир, Уриса, Пенджаб, Бенгалия, Дели,
и Уттар-Прадеш. В настоящее время в Кашмире очень сложная обстановка, как политическая, так и экономическая. Члены этой общины приносили много пожертвований. Первые 10 общин Австралии – Хасельхель, Мельбурн, Берук-Мюрн, Лангвак, Эссити Канберра, Мозден Парк, Южный Эдлайт, Пенват, Моудтроид, Прамата, Западный Эдлит. Пусть Всевышний Аллах при их пожертвовании благословит их семьи и имущество. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر